Сегодня мы будем работать с Вишудхой, чакрой самовыражения, истины и проявленности. Это 5-я чакра, расположенная в области горла. Она отвечает за способность говорить свою правду, выражать мысли свободно, уверенно и ясно. Когда Вишудха находится в балансе, мы легко находим нужные слова, говорим искренне, звучим уверенно и спокойно. Мы выражаем себя через голос, творчество и общение, и нас слышат. Если же эта чакра заблокирована или ослаблена, это может проявляться как страх высказывать свое мнение, зажатость в голосе, неуверенность, затруднения в коммуникациях, чувство, что нас не слышат и не понимают. Сейчас мы освободим голос и поток самовыражения через дыхание и движение. Встаньте ровно, закройте глаза. Обратите внимание на область горла. Почувствуйте вибрацию внутри, почувствуйте его тепло. Сделайте глубокий вдох через нос и медленный выдох через рот с легким звуком ха. Вдох и выдох. И еще раз вдох и выдох. И еще раз вдох и выдох со звуком ха. Отпускаем все зажимы и освобождаем голос. Представьте, как небесно-голубой свет наполняет область горла. Это чистая, свободная, легкая энергия Вишудхи. Почувствуйте, как она расширяется и очищает пространство для вашего голоса, делает его сильным, уверенным и искренним. А теперь спросите себя, как энергия Вишудхи хочет проявиться через движение? Что чувствует ваше тело? Возможно, это плавные волнообразные движения, как поток воздуха или вибрация звука, или открывающие жесты руками, словно слова струятся свободно, без напряжения. Может быть, это движение шеи и головы, позволяющее почувствовать свободу и легкость. Позвольте вашему телу двигаться естественно, раскрываясь через звук, жесты, голос. Пусть ваши движения выражают чистоту, ясность, свободу и силу самовыражения. Прямо сейчас. गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। पुरुषाय विद्महे
श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। एकदन्ताय विद्महे वक्रतुण्डाय धीमहि तन्नो दन्ति प्रचोदयात्। गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। ॐ श्रीं ह्रीं क्लीं ग्लौं गं गणपतये वरवरद सर्वजनं मे वशमानय स्वाहा। И теперь вы можете постепенно завершать практику, обращая внимание на те инсайты, которые она вам дала, и ее ценность. Пожалуйста, поблагодарите себя и свое тело за потрясающий опыт и отличного вам дня.